Так, Калина на пневме. Короче, заменил я клапан на гудки. Вот, 2 тройных рожка стоят у меня. Вот, поставил клапан SLP 0.8. У него 10 миллиметров сечение проходное, 10,5. Трубка идет 10,8. Вот, на выходе 8,6. 2 тройных рожка стоят. Один там, второй с той стороны. Соответственно, где туманка. А был вместо этого клапан, вот этот клапан. BRC ET98 Super. Талия, все дела. Так, давление 14 атмосфер. Андрюха, давай, сейчас гуднет. Ну, разницу, я думаю, многие поймут по сравнению с предыдущим видео.